Боже, Создатель всех тварей, прилагая милость к милости, Ты соделал меня достойной быть матерью семейства, благодать Твоя даровала мне детей, и я дерзаю сказать, они Твои дети, потому что Ты даровал им бытие, оживотворил их душой бессмертную, возродил их крещением для жизни, сообразной с Твоей волей, усыновил их и принял в недра Церкви Своей. Господи, сохрани их в благодатном состоянии до конца жизни, сподобий их быть и причастниками таинств Твоего Завета, освящай Твоею истиною, да святится в них и через них святое имя Твое, ниспошли мне Твою благодатную помощь в их воспитании для славы имени Твоего и пользы ближнего. Подай мне для сей цели способы терпения и силы, научи меня насадить в их сердце корень истинной мудрости, страх Твой, озари их светом, управляющий вселенную Твоей мудрости, да возлюбит Тебя всей душой и помышлением своим, да прилепятся к Тебе всем сердцем и во всю жизнь Твою, да трепещу слов Твоих, даруй мне разум убедить их, что истинная жизнь состоит в соблюдении заповедей Твоих, что труд, укрепляемый благочестием, доставляет всей жизни безмятежное довольствие, а в вечности неизреченное блаженство. Открой им разумение Твоего закона, да до конца дней своих содействует в чувстве везде присутствие Твоего, насадив их сердце страх и отвращение от всякого беззакония, да будут непорочными в путях своих, да памятуют всегда, что Ты, Всеблагий Боже, ревнитель закона и правды Твоей, соблюди их в целомудрии и благоговении к имени Твоему, да не порочит церкви Твоей своим поведением, но доживут по Ея предписаниям, одушеви их охотою к полезному учению и соделай способными на всякое доброе дело, да приобретут истинное понятие о тех предметах, коих сведения необходимы в их состоянии, да просветятся познаниями, благодатными для человечества. Господи, помудри мне напечатлеть неизгладимыми чертами в уме и в сердце детей моих опасения содружеств с незнающими страха Твоего, внушите им всемерное удаление от всякого союза с беззаконными, да не внимают они гнилым беседам, да не слушают людей легкомысленных, да не совратят их с пути Твоего дурные примеры, да не соблазнятся они тем, что иногда путь беззаконных благоуспешен всем мире. Отче Небесный, даруй мне благодать всемерно беречься, подавать детям моим соблазн моими поступками, но постоянно имея в виду их поведение, отвлекать их от заблуждений и исправлять их погрешности, обуздывать упорство и строптивость их, воздерживать от стремления к суете и легкомыслию, да не увлекаются они безумными помыслами, да не ходят вслед сердца своего, да не забудут Тебя и закона Твоего, да не погубит беззаконие ума и здоровья их, да не расслабят грехи душевных и телесных сил их, укрепи их росою благодати Твоей, да преуспевают добродетели и святости, да возрастают в благоволении Твоем и любви людей благочестивых. Отче щедрот и всякого милосердия, по чувству родительскому я желала бы детям своим всякого обилия благ земных, желала бы им благословения от росы небесной и от тука земного, но да будет с ними святая воля Твоя, устрой судьбу их по Твоему благоволению,
не лиши их в жизни насущного хлеба, не спосылай им все необходимые во времени для приобретения блаженной вечности, будь милостив к ним, когда согрешат пред тобою, не вменяй им грехов юности и неведения их, приведи к сокрушении их сердца, когда будут противиться руководству благости твоей, карай их и милуй, направляй на путь благоугодный тебе, но не отвергай их от твоего лица, принимай благоволением молитвы их, даруй им успех во всяком добром деле, не отврати лица твоего от них во все дни скорби их, да не постигнут их искушения выше сил их, осеняй их твоею милостью, доходит ангел твой с ними и сохранит их от всякого несчастья и злага пути. Всем благи Боже, соделай меня матерью, веселяющуюся о детях своих, да будут они отрадою моею в дни жизни моей и опорою мне в старости моей. Удостой меня с упованием на Твое милосердие, предстать с ними на страшном суде Твоем и с недостойным дерзновением сказать: «Вот я и дети мои, которых Ты дал мне, Господи, да совокупно с ними, прославляя неизреченную благость и вечную любовь Твою, превозношу Пресвятое имя Твое, Отче, Сыне и Души Святые, во веки веков. Аминь».